Розпочавши засідання колегії, голова Одеської облдержадміністрації Едуард Матвійчук висловив своє бачення ситуації в області щодо виконання чи неналежного виконання програми народний бюджет керівниками деяких районів області, зауваживши, що на сьогодні вже зрозуміло, що кадрові зміни в двох районах області будуть. Прекрасно, я віжу хто як працює. Ну повірте мені, ви ж знаєте мене, мої підходи. Ви ж прекрасно віть, що ми і сології діяли, ми і сред общественного мнения, И отношения к вам. Как может быть, когда глава администрации, вот в одном из районов, глава администрации имеет отрицательный уровень поддержки? Вот вы мне скажите, уважаемые друзья мои, это что? Вот как я должен действовать в этом случае? Я так и буду действовать. Понимаете? И чтобы вы понимали об этом все. Когда главу администрации 40% района не знает, Ну это же ненормально, вы поверьте мне когда народный бюджет не знает больше половины района. Это же ненормально, правильно? Губернатор также звернув увагу присутних на таких питаниях. Вот здесь присутствует телевидение, я хотел бы, чтобы все понимали, что такое эти 52 пункта. Это именно новое место расположения машин скорой помощи, соответствующих бригад, которые в кратчайшее время доберутся до больного или до того, кому необходима экстренная медицинская помощь, того, чего раньше не было. Я бы хотел обратить внимание средства массовой информации на такую вещь. Очень много спекуляций идет. На цифру, которую произнес господин Бортко, это не сокращение, наоборот, медицинская реформа, это 152 новых рабочих, 167 новых рабочих мест наших врачей. И мы должны здесь же говорить про надбавки, которые мы платим губернаторским врачам. Мы должны здесь говорить и про детский медосмотр. Мы должны здесь говорить про огромное... Вот мы поднимали вопрос, я не зря поднял вопрос тут рентгенаппаратов и флюорографов. Давайте мы все задумаемся на такой простой вещи. Мы за год сделали то, что 50 лет не делалось. Мы за год сделали. Мы закрыли всех соответствующим оборудованием. Понимаете? И это реальность. Это реальность, которая... И когда я говорю о том, что в области медицины и образования за последние два года сделано больше, чем за предыдущие 20 лет, мы все с вами понимаем, что под этим есть основа, и это факт. якого нікуди не дієш головним питанням, яке було першим представлено на розгляд колегії, було питання порятунку куяльницького лиману, адже ця тема турбує не лише одеситів, а весь загал, адже йдеться про екологічний стан унікального курорту світового рівня. Тож фахівці зазначили, що навесні розпочнуться роботи по наповненню лимана морською водою і розчищення природних прісних джерел куяльника. Головний ви заключається в тому, що наповнення куяльницького лимана морською водою в хімічському і екологічному плані безпечно. Також було заслухано звіт про виконання обласного бюджету та бюджету Одеської області за перше півріччя і цілу низку поточних питань.